Хвилин за 20 голова ТВК з'явилася в приміщенні міськвиконкому. Перевіривши цілісність печаток на дверях, Світлана Рубіна відчинила зал і засідання розпочалося. Вчора ввечері вже було асканірований 108, 109, 110 дев'ятий, округи Дніпропетровської обласної ради відправлені. Они проверили там и назначили нам время прибытия 16.00. Поэтому нужно выехать часа в два, наверное. А вот. Поступило. Нужно, чтобы поехал голова Ализам и два члена комиссии. Поступило предложение от членов комиссии, что поедет зам главы Геленко, Бубнова Гелена Анатольевна, простите, пожалуйста, Харольский Алексей Николаевич и Майко Ирина Владимировна. То за данную пропозицию прошу голосовать. Але знову не обійшлося без скандалу. Один з членів комісії Олексій Хорольський заявив про те, що при обговоренні його кандидатура не була винесена, і він за станом здоров'я не може їхати. Давайте ми проголосуємо потім обсудимо. Да, нет, нет. потом ні, спочатку обсуждаємо, потом нагосуємо. Ми вже голосуємо, Я винесла питання на голосування. ми проголосуємо, потім будемо з вами все обсуждаємо. потім уже після прийняття рішення обсуждати тако. Я не знаю, но Кто против? Человек болен может быть. Это а его отправляешь. Туда. Я сказала, кто я попросила вас. Кто Алексей него а сахарный диабет. Ему а надо кто отрывался? Простите, пожалуйста. Вчера привезли Семенцову. После скорой помощи с давлением по 180. И человек сидел здесь, кашел на весь этот... Так если больной, значит сидим дома. Если больной, сидим дома. Берем больничный, сидим дома. Почему вы Возвращение комиссии. Обо мне стоял. Стояло вопрос о власти. Совсем были другие люди. Совсем были назначены другие люди. Не надо просто это У меня предложение. Я хочу спросить, а когда мы будем ставить, мы можем ставить, не можем? Вы назначены другие люди. Почему они сегодня это, и мы без обсуждения этот вопрос поднимаем на голосование? Потому вот что вопрос уже обсуждался я вчера и позавчера. Два дня. Вы, вы отказываетесь вы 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 выполнять Вчера Вы отказываетесь выполнять? Я говорю, вчера были назначены нет, совсем другие люди. Со всеми было обсуждено, были люди согласны. Сегодня Один з кандидатів депутати Олена Хорольська зробила зауваження голові комісії. Ви противорічите своїм собственним е ведущим рішенням. Шановна Рішення. Олена Миколаївна, сидіть, ласка, і мовчіть. Ви не маєте права втручатися в роботу комісії. Саша, вы можете сделать. Ставлю Света... вопрос Света... на голосование о удалении Харусской Елены Миколаевны ага. из зала, как систематически нарушающие. Кто за данную пропозицию? Прошу голосовать. Ну, что мы так поднимаем неуверенно? Вот ваша молодец поднял. Хочу контролировать. Люди свое решение Спасибо. Девять десять. В Кто против? Три. Кто воздержался? Четыре. В статті 27 пункті 10 закону України про місцеві вибори сказано, що виборча комісія може прийняти мотивоване рішення про позбавлення права бути присутніми на засіданні осіб, зазначених у пунктах 3-6 та абзаці 10 частини 9 цієї статті. Якщо вони протиправно перешкоджають його проведенню, таке рішення приймається не менше ніж двома третинами голосів від складу комісії. 10 створек за ласка, покиньте зал. Убедила ли отубедилась революция или костры, вот, революция. Лена Виколай, да, не да. Хорошо, зала, не переживай. Да не придется, да. не переживай. Это не ваше поведение. Сначала, Лена, не мочи меня, оставь а меня. Помить. Я не хамлю! Я говорю, чистил. Си Кто, Кто следующий? Кто следующий? Это единственный человек, вам. который может вам еще что-то противопоставить и направить Платить вашу в работу в законное русло. Такого хамства, которое вы а делаете, такого... Да, не такого... Не да не вызывайте не милицию, не что ж не вы не сидите? Не что ж вы не сидите, шановна, Идите вызывайте милицию. Идите вызывайте. Ради Бога. Закончатся выборы, где вы будете? Почему вы нам угрожаете? Я не вы угрожаю. угрожаю. Согласно закону о выборах, Комиссия имеет право удалить, когда имеется более двух третьих голосов. Проголосовала комиссия. Но проголосовала комиссия по-другому. Я не помню, там меньше, чем две трети. Десять человек. Но тем не менее. Голова комиссии Рубина. Знаю, что я очень хорошо знаю закон и постоянно указываю на недочеты в работе комиссии. Но она воспринимает это все на свой счет и, откровенно говоря, саботирует работу. Поэтому самое простое, что можно сделать, это удалить кандидата в депутаты. Міської ради Хройську Олену Викава, що вона зробила незаконно. На моє требування видати мені постанову з мокрою піщать, яку я можу обжалувати в суді, в центральній виборчій комісії. Математики в комісії, скажімо так, слабенькі, адже дві третіх від числа 17, а саме стільки чоловік входило на даний момент до складу комісії, дорівнює 11,3. Тобто кандидата в депутати міської ради Олену Хорольську видалили з залу засідань незаконно. Для цього не вистачало ще одного. голосу. Тем часом заседание продолжилось. По мэра Вызываем все дельницы и начинаем работу. Вчера, к сожалению, закончили очень поздно, не всех обзвонили. Назначила время каждой дельницы примерно через час, для того, чтобы успеть посчитать нам и чтобы не скапливались здесь дельницы. Обзвоните все, я вам дам списочек дельниц. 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 Алексей Николаевич, вчера я попала домой пол первого ночи. Дельниц. То есть мне надо было в пол первого ночи сесть и обзвонить все дельницы, дельниц. да? Дельниц. Простите, но после вчерашнего я встала, опоздала сюда. Это ваши проблемы. А почему вы Можно, не обзвонили? А почему? Да. Ну а почему пожалуйста, вы не обзвонили? Ну так дали, надо было дали, вчера сесть вечером дали, и обзвонить. Дали, дали список, я бы уже давно отзвонил. Вас... <кх> Понимаете? А у вас а не то, вас... что по списку. Слушайте, ну давайте перестанем быть шакалами просто. просто. Ну мы вместе работаем. Ну пока, честное да, слово. Анна, молчите, пожалуйста. Не закрывайте рот. На каком основании вы не закрываете рот? Не надо на меня кричать. Помолчите, пожалуйста. Вы высказываете свое мнение, я высказываю свое. Только перебивать не надо. Я разговариваю с одним человеком. Давайте будемо працювати, Давайте перестані мургатися. Уже ну, що ви на вже уже а? Перед тим як вийти з залу, голова комісії Світлана Рубіна наголосила на тому, що засідання не закінчується та виказала претензію, що стосувалася роботи журналістів телеканалу Самар. Жінку обурило те, що напередодні, після того як вона зникла з залу засідань, знімальна група розшукувала її по всій будівлі. То, тобто, ні в якому випадку засідання, не переривається. Я иду. Вчера мне рассказали, что же по туалету меня искали. Замечательно, замечательно. А я когда вы заходили с камерой и дергали за двери туалет, мне нужно было открыться, да, чтобы вы зашли и сняли меня. вы Вы представляете? Давайте вы везде будете ходить за мной. Спасибо. То есть вы мои права, как гражданина Украины, не нарушаете, вы считаете? Вы можете убрать камеру и фиксировать все письменно, Если вы хотите, комиссия, пожалуйста. Что тут по-белому написано? Что вы можете бегать за головой с камерой по туалетам? Девушка, вы в своем уме? Нет, нет, так, девушка, вы можете не находиться. Находиться вы можете, вам никто не запрещает. Но никак не в туалете вместе с головой комиссией. В правильно не находиться. Не, ну просто ж вы это да, да, Что вы себе позволяете? Мне написать заявление в прокуратуру? Нет, простите, вы же просто издеваетесь. А что вы делаете? Вы не забываете это снимать? Поведение вашей девушки. Как она умирает, прет в камеру. Закрывает рот в голове комиссии. Указывает, что делать. Кто руководит процессом вообще до сдачи? Комиссия, работаете? девочки. Да потому что достали. Девочки. Потому что бесконечные звонки, бесконечные угрозы, бесконечные съемки. Снимают а одно, показывают совершенно другое. А Со всеми комментариями. Надоело. Все, не ругайтесь. Комиссия наша находится здесь. Снимайте, пожалуйста, здесь, чтобы никто ни на кого не обижался.

Пункт перший стаття 13. далі в законі сказано, що для представників засобів масової інформації гарантується безперешкодний доступ на засідання виборчих комісій. А крім того, в частині 4 статті 13 йде мова про те, що виборчі комісії, органи виконавчої влади, посадові і службові особи цих органів зобов'язані в межах своїх повноважень надавати їм інформацію щодо всього виборчого процесу. Представники засобів масової інформації мають Право без дозволу та запрошення бути присутніми на засіданні центральної виборчої комісії, на засіданнях територіальної виборчої комісії, на засіданнях дільничної виборчої комісії. Щодо звинувачень в неправдивості поданої нами інформації, то тут варто зауважити весь відеоматеріал, підтверджуючи неупередженість та чесність журналістів редакції телеканалу Самар, зберігається в архівах і може бути наданий. Після феєричного виступу Світлана Юріївна зробила наступ. заяву. за засобам массовой информации снимаем вот здесь в зале, а не бегаем за всеми членами комиссии и только по делу. Кто за данную пропозицию, прошу голосовать. Спасибо. гологаднагалоса вочевидь, діяльність незалежних засобів інформації нервує членів виборчкому, та це не стане на заваді роботі. Змі телеканал Самар, як і раніше, уважно слідкуватиме за перебігом подій. Тож чекайте на новий матеріал в наступних сюжетах.